разом сухие. Болят и отекают. Попробуйте Капилар. Крем для проблемных ног. Сука ты такая! Что ты делаешь, ебаный в рот, блядь? Козлина, блин. Всем привет, студия Юля Деточкина. Американцы хотят запретить... Взял больничный до субботы, сам с друзьями на рыбалку. С водкой печени не жалко, водки сразу не хватило. Пьяный возле магазина, ты нос к носу встретил босса. И у него есть ряд вопросов на канал за иностран. Просто ебать. Ебанутый что ли?